Как вы пришли в большой спорт и почему выбрали именно тяжелую атлетику? В большой спорт я пришел довольно-таки давно, 15 лет назад. В городе Данилово еще начал заниматься там в подвале, в подвальных условиях таких. И отец привел меня. С 11 лет я начал заниматься и продолжен выступать. В 11 лет вообще можно поднимать штангу ребенку? Вообще секции открыты с 9 лет, набор у нас идет. Поэтому ограничений по возрасту с 9 лет. А по весу есть какие-то ограничения? Или сначала подготовка начинается? Сначала подготовка, обычное упражнение с палочкой, можно сказать, начинают. И затем уже постепенно к весам, к грифу уже приступает. Все ли подходы на чемпионате России вам удалось реализовать? Я выступил на 6 подходов. Это довольно-таки хорошо, потому что любой заявочный вес я поднял. И довольно-таки удачно. Какие это были веса и максимальные ли они в вашей карьере? Рывок 172 килограмма, но на тренировках поднимал 175, а толчок 205 килограмм, но на тренировках поднимал 210. Алексей, а сколько времени еженедельно нужно уделять тренировкам, чтобы поднимать такие немыслимые веса? Тренируюсь я 5-6 раз в неделю, по 2,5 часа. Основные занятия там понедельник, среда, пятница, а в остальные дни подкачка идет. Алексей, многие считают тяжелую атлетику очень травматичным видом спорта. Касались ли вас серьезные травмы? Травмы были, да. В 2010 году травма локтя произошла, но для меня все закончилось благополучно, я быстро восстановился. Вообще тяжелая атлетика, она укрепляет весь мышечный каркас. И при грамотном тренере, при грамотных тренировках это довольно-таки безопасный вид спорта. Совсем недавно Федерация тяжелой атлетики ввела 10 новых весовых категорий. А в какой вы будете выступать в следующем году? В следующем году планирую выступать в весовой категории до 109 килограмм. Я думаю, будут новые результаты, новые спортсмены, и будем бороться. Какие вообще у вас планы на предстоящий сезон? Тренироваться дальше, добиваться более высоких результатов в новой весовой. И цель выполнить мастера спорта международного класса. Алексей, я вам желаю новых побед. Мы будем ждать от вас результатов и снова пригласим вас в студию «Вестей». Большое спасибо, что нашли время и пришли к нам в студию. Спасибо.